Всем добрый день, вы на канале Шитие Мое, меня зовут Оля, и я напоминаю, что мы с вами шьем упрощенный жакет с нуля. Мы практически уже подходим к завершению, но у нас осталось несколько этапов, то есть это рукава, это воротник и соединить подкладку с самим жакетом, то есть получается как бы 3 этапа. Начнем с того, что я хочу показать результат предыдущего видео. Вот такая у меня получилась идеальная, красивейшая подкладочка. Посмотрите, как выглядит обтачка. Обтачка по верху горловины. Она, конечно же, соединена у нас, вот он, плечевой срез, вот он, да, и она у нас идеально соединена с подбортом. Вот так это все выглядит, вот так. Здесь я ничего не корректировала, сразу говорю. То есть, когда соединяла подкладку, все детали подкладки, я ничего не корректировала. Покажу, что у нас вот подкрайной бачок. Вот так, я надеюсь, будет видно, да? Вот они у нас уголочки, они у нас немножечко как бы выбиваются, да? Но это нормально. Мы когда будем рукавчик пришивать, это все у нас срежется. Вот, то есть я здесь ничего не корректировала. Давайте рассмотрим наш сам жакетик. В принципе, здесь, по-моему, еще проще, потому что здесь нет обтачки. Тоже все вот здесь у нас идут уголочки, вот здесь вот так вот торчат лишние. Это тоже все обрежется. Ничего не корректировала. Единственное, что мне хочется, я сейчас вот на себя надену. Мне хочется удлинить немножечко линию выточки. Мне кажется, вот здесь вот прям лишнее вот. Причем я уже отутюживала выточку. Мне кажется, все-таки надо ее еще забрать сюда чуть повыше и вот здесь чуть побольше. Ну, то есть, как бы это мои корректировки, да. Что касается подкладки, я повторяюсь, я там ничего корректировать не буду, а здесь я все-таки немножечко изменю выточку. Теперь, что касается рукава. Рукавчик я немножечко откорректировала. Как я и говорила, что возможно, то есть вообще, в принципе, я могла бы его не корректировать, и он идеально сел. Но мне показалось, что вот здесь немножко такая складка собралась. Именно не по полочке, а именно по рукаву. Поэтому я, методом наколки, да, то есть наколки на себе. Не в себя вколола, конечно, а я сколола рукавчик вот так пополам. Сколола. Приколола к пройме. Надела на себя, то есть я приколола именно так, как он должен уже быть, как он будет в готовом виде, частыми булавочками, чтобы прям вот ничего нигде, чтобы все видеть. И вот так вот стою ровно, и мне кажется, вот здесь прям вот складка от рукава вот вверх вот сюда. И мне показалось, что нужно, я надеюсь, будет видно, вот так, да, я сделаю. Вот эту часть я еще больше углубила. Смотрите, вот у меня, вот так я сейчас. Причем я углубляла дважды. Видите? Видно, да? Насколько? Я сейчас скажу, насколько у меня тут углубление. Самое большое углубление, самое широкое, 3,5 сантиметра. Хотя, так, ну вот если, допустим, вот так взять, вот здесь у меня углубление 2 сантиметра на 1,5 сантиметра больше. В принципе, все нормально, все замечательно, да? Как я вырезала первый раз, ну, видимо, я очень торопилась и где-то что-то накосячила. Поэтому рукавчик, покажу вот так, рукавчик у меня выглядит вот так. Достаточно необъемная головка рукава, то есть вот так вот, ну, по моему плечу. То есть мы его вырезали именно по нашей выкройке, по нашему плечу. Естественно, если мы корректируем один рукавчик, то мы корректируем и второй рукавчик. То есть мы должны вот так соединить, и, то есть, ну, вместе вот так вот прям соединить, и, естественно, и подкладочные тоже. Вот. В общем, откорректировали все рукавчики. Я имею в виду, что я углубила только по переду. Причем обратите внимание, как я углубила. Смотрите как. Достаточно так глубоко, да? То есть начало. Не так, как все советуют, там 6 сантиметров, 5-6 сантиметров отступить и 5-6 от центра. Вот здесь я сразу, даже не практически, я сразу углубила. Потому что именно это место мне показалось, что прям вот здесь в складку собирается.
как мы будем сшивать с вами рукавчик. Для начала мы с вами отмечали, где у нас центр. Вот он у меня, центр головки рукава. В одну сторону и в другую сторону по головке рукава я откладываю по 10 сантиметров. И от точки до точки вот так строчу двойную строчку или 2 прямые строчки. И делаю легкую припосадку. У меня там получается буквально, наверное, сантиметра 1,5, не больше. То есть обычно мы делаем... Не мы делаем, а обычно делают 3 сантиметра для припосадки, но по моим ощущениям кажется, что 3 сантиметра для припосадки именно такого тонкого жакета это слишком много. Поэтому я беру максимум 2, и то мне кажется это много. У меня здесь будет 1,5 сантиметра. Можно, кстати, даже сейчас измерить пройму, измерить окат рукава. То есть у нас пройма уже сшита, не забываем, здесь будет припуск, да, вот здесь с одной и с другой стороны. Измерили окат рукава и вычислили, сколько у вас будет на припосадку. Или просто сейчас строчим 2 строчки, соединяем вот так вот эти срезы соединяем, то есть уже можно сшивать окончательно, да. Я сшивала на оверлоке и на 1,5 сантиметра делала отстрочку. Вообще, конечно, лучше такая, если ткань сухая, она сильно сыпется. Я как делала и подкладочку, и здесь тоже я сначала на расстоянии 1,5 сантиметров от края, от среза, я строчила прямую строчку, а дальше я просто уже краешки обрезала и оверложивала на оверлоке, ну, то есть обрабатывала, да, то есть так будет удобнее, так будет, как сказать, правильнее и честнее, да, для наших швов, потому что, когда мы с вами обрежем лишнее оверлоком, то мы уже точно не узнаем, сколько мы там обрезали, да, 1 миллиметр или 2 миллиметра, на какую ширину нам делать строчку, ну, чтобы быть уже более точными. В общем, сейчас мы с вами сшиваем рукавчики, я думаю, что можно сшивать уже все 4 рукава. Все, то есть у нас 2 рукава жакета и 2 рукава подкладочки, да, мы сразу сшиваем все 4 рукава. Я повторяюсь, я сейчас работать не буду, работать буду уже после того, как вам все расскажу. Далее мы делаем припосадку и на рукаве, и на подкладочных рукавах, да, то есть мы делаем припосадку везде. У меня, я повторяю, 1,5 сантиметра. Вы же себе измеряете и делаете припосадку, какую вам нужно. Далее мы с вами вшиваем рукав в пройму. Высшая точка, то есть вот этот вот центр, где у нас меточка, центр рукава, головки рукава, у нас будет совпадать с плечевым швом. Ну и дальше в одну и в другую сторону мы с вами идем. У нас здесь нет бокового шва, у нас подкрайной бочок. То есть мы с вами идем в одну и в другую сторону. Лучше, конечно, сметать. Вот так мы сейчас с вами пришиваем или прикалываем. И если вот здесь немножко что-то не сходится, либо рукав меньше, либо пройма меньше, то мы ее там как раз и корректируем. Я сейчас покажу, как это делается. Вот смотрите, я сколола, надеюсь, будет видно на одну камеру сегодня. Снимаю. Вот так мы с вами идем и потихонечку в одну и в другую сторону от центра скалываем рукавчик, уже припосаженный. Я до подкрайного бочка, до шва. И в другую сторону, до шва. И вот как раз у меня сейчас нет припосадки, оно как раз будет лишнее, да? Вот эти 1,5 сантиметра будут лишними, будут. Опять же до бочка. И вот здесь, наверное, будет видно, так, как будет видно, как вам лучше сделать. Вот так вывернула рукавчик. Вот он у меня приколот. И вот смотрите. Так, это не то. Вот у меня получается рукавчик и пройма. То есть рукав у меня сейчас сверху. Вот он. Чтобы вам было видно, я так сделала. Видите, у меня не совпадает. Вот так будет видно. Не совпадает. Мы здесь ничего не делаем. Мы просто вот так скалываем. Вот так. И лишнее просто будем корректировать. Ну, у меня здесь так получилось много, потому что у меня нет припосадки.
У меня будет припосадка, и тогда будет все аккуратно и красиво. То есть оно должно сойтись. В принципе, я просто сейчас вам показываю вариант, если у вас действительно не сойдется. Если у вас действительно разница, допустим, 3 сантиметра, и вы припосадили 1,5, как я, а 1,5 сантиметра у вас осталось вот на такую вот историю, да, то есть если у нас вот здесь не сходится, мы здесь ничего не растягиваем, не вытягиваем, мы просто корректируем эту линию красиво, аккуратно, да, получается, что вот здесь, вот этот бочок, мы просто немножечко подрезаем. Как раз у нас здесь вот есть вот эти вот запасики. С этой стороны, просто чуть-чуть подрезаем. Там получится где-то 0,5-0,7 до 1 сантиметра. Так, я пока убираю булавочки, потому что мне еще нужно припосадку сделать. Я думаю, что все с рукавом достаточно, да? Кстати, когда мы будем сшивать рукавчики по боковому шву, на одном рукаве, на любом совершенно, смотрите, мы сшиваем внизу сантиметров 5-10, не знаю, какой у вас рукавчик, и вверху сантиметров 5-10. И оставьте не зашитое, ну, примерно сантиметров 13-15, чтобы нам удобно было выворачивать наш жакетик через рукав подкладки. Конечно, мы можем сделать этот дополнительный шов, то есть открытое место где-то посередине бочка с одной и с другой стороны. Мы можем вот здесь это сделать где-то, или вот здесь это. Мы можем в любом месте сделать, но самое такое место, где можно действительно спрятать вот этот неприятный момент, потому что он, ну, не очень-то красиво выглядит, на мой взгляд. Это рукавчик. То есть соединяем рукавчики, не забываем сделать, оставить некоторое расстояние. Итак, за кадром я проделала большую работу, то есть я пришила все 4 рукава. И сейчас хочу вам об этом подробно рассказать и, конечно, показать. Что касается подкладки, здесь, в принципе, особенностей никаких нет, кроме того, что мы на одном рукаве, вот здесь, не зашиваем, ну, примерно 10-15 сантиметров. Кстати, не забывайте о припосадке. Припосадка у нас будет и на подкладке, и на самом жакете. Что касается нашего незашитого места. Если у вас основная ткань достаточно тоненькая, мягкая, скользящая, то это незашитое место можно оставить, ну, примерно 10 сантиметров. Если ткань достаточно, ну, или более плотная, то тогда до 15 сантиметров все хорошо вывернется. Теперь переходим к самому жакету. Конечно, я тоже пришила уже рукавчики, но я здесь еще и пришила подокатники. Что такое подокатники, наверное, вы все знаете. Во всех практически жакетах оно присутствует, эта деталь, она скорее, да. Значит, смотрите, на подокатнике есть примерно посерединке, есть вот здесь галочка. Вырезанная, как надсечка. Значит, вот эта галочка, она должна совпадать с плечевым швом, так же, как и центр головки рукава. Но прежде чем пришивать подокатник, во-первых, мы должны сделать припосадку, во-вторых, эту припосадку мы должны с вами отутюжить, то есть мы берем любую подушечку, ну, для ВТО, и вот это место, где у нас припосадка, мы просто берем вот так вот, прикладываем рукавом. Рукав у нас вверху, а плечевая линия, плечевой срез внизу. И аккуратненько, вот так вот, такими вот движениями утюжком мы с вами припариваем это место, да, как бы разглаживаем. Обязательно смотрим, чтобы никаких не было там заусениц или каких-то складочек, защипов не должно быть, да. То есть мы сначала это все выглаживаем, выпариваем, скажем так, а потом уже пришиваем подокатник. Итак, сначала я пришила рукавчик, далее я пришила подокатник. Не забываем, что когда мы пришиваем подокатник, мы должны соблюдать строчку, то есть мы строчим по той же самой строчке. И после этого я прошлась оверлоком. Но можно сделать немножко иначе, то есть вы сначала пришиваете рукавчик или вшиваете в пройму рукавчик, можно дальше обработать, а после этого пришить подокатник. Он не осыпается, то есть края у него не махрятся, все нормально, он никуда не денется, все будет нормально. В общем, смотрите, как вам удобно, так и делайте. Я сделала так, чтобы у меня, наверное, было немножко плотнее, да, плотнее вот этот вот шовчик. Конечно же, после этого мы с вами делаем ВТО уже иначе.
У меня для ВТО есть вот такая колодка, то есть это специальная колодка под окат рукава. То есть есть большой окат рукава и малый окат рукава, вот две стороны. Тут уже смотрим, это детские, либо женские маленькие размеры, это большие размеры женские, либо мужские, да, то есть тут понятно. Я свой подокатник, свой окат гладила вот на этой стороне, отглаживала. Вот так я прикладываю. Вот этот край, конечно же, должен совпадать со швом. Вот так мы с вами прикладываем, все хорошенечко выкладываем, выравниваем. Он должен совпадать со швом. Вот эта часть, то есть подокатник, подокатник, он идет ровно, гладенько вниз, мы его заглаживаем. И вот этот шов, припуск который, мы тоже заглаживаем на сторону рукавчика, на сторону подокатника. И вот так хорошенечко мы с вами его припариваем. Я еще помогала, конечно же, подушечкой, то есть вот так вот. Дело в том, что после того, как мы припариваем, когда помогаем холодной подушечкой, шов фиксируется, лучше фиксируется, чем если не использовать эти подушечки. Можно и не подушечки использовать, а вот такие штучки. Деревянная палочка, деревянный брусочек вот такой тоже можно использовать. Он, кстати, дешевле стоит. В общем, так мы проделываем с каждым рукавом. И, естественно, мы с вами сначала... То есть у меня тут еще не отутюжено. Когда оставшуюся часть рукава мы тоже должны вот так, именно вот так проутюжить. Так же, как мы делали головку рукава, то есть вот такими движениями. Не гладим, а вот такими движениями припариваем. Прикладываем вот так и тоже припариваем. То есть мы выглаживаем именно таким образом рукава. Ни в коем случае так не так, и не так, и вот как-то вот так. То есть мы... Вот так рукавчик не гладят. Вот так, да, вот эту часть, шов. Вот, я вам сейчас показала, как это гладить. В общем, единственная у меня проблема, у меня подокатник черный. С той стороны он более такой серый, более светлый, но все-таки он виден, вот здесь виден. Но когда я, допустим, вот так у меня будет подкладочка, так, вот так у меня будет подкладочка, то он уже так не сильно бросается в глаза. То есть, наверное, подкладка как-то сглаживает этот цвет, разницу вот эту. Поэтому я, в принципе, оставила, потому что белых подокатников у меня не оказалось, только черные. Делать самой как-то не очень хочется. Итак, мы заканчиваем с рукавами, то есть пришиваем рукава, пришиваем подокатники, подплечники приготовили, отложили в сторону. Кстати, подокатники мы пришиваем только к жакету, к подкладке не нужно. Подплечники у нас тоже только 2 подплечника, мы будем их пришивать между слоями. И на сегодня я все-таки заканчиваю съемки, немножко подустала, перенесу тему воротничка на следующее видео, уже заговариваюсь, видите. Если мне покажется, что тема воротничка будет слишком маленькой, то в это видео я еще внесу соединение подкладки с жакетом. Если будет достаточно объемное видео по воротничку, то есть хочется сделать что-то такое прям подробное, да, если будет объемное видео, то тогда тему соединения жакета с подкладкой мы с вами перенесем еще на одно видео. Надеюсь, я вас не слишком утомила. Надеюсь, видео было для вас понятным и полезным. Ну а на сегодня я с вами прощаюсь. До новых встреч!